Всем привет, это Лада Приора, канал Демид 134. Сейчас будем менять ограничитель открывания двери, потому что этот звук звенящий уже надоел. В двери лязгание такое металлическое. Я думал, что уже все перебрал, все смазал, обшивка вся на шумке. Оказалось, это в нем дело. Короче, шпиндель я вот выбил, несложно, пару ударов он вылез. И сейчас будем обшивку снимать. 2 болтика и все, и готово. Короче, снял я обшивку, так как зашумлены все отверстия. Пришлось так отковырять. Вот. Так. И вытаскивать через внутрь. Шпиндель он вытащил. Вот старый снял. Вот он болтается. А вот новый, который вообще даже не шелохнется. Так что у кого гремит в двери, меняйте вот его ограничитель. Собрал, забил шпиндель этот. Теперь дверь даже жестче закрывается. Я так испугался сначала, думал, что неправильно собрал. С усилием теперь. О, пошло.